यातो यत्रपातो ध्रुवोयं सकल कुशल पात्रं ब्रह्मपुत्रं नतासि। तो इस कारण से नारद जी की कृपा से, नारद जी की कृपा से पहले अभय मिला, दूसरा नारद जी की कृपा से भगवान नारद स्तंभाभ्यंतर गर्भ भाग निगवत व्याख्या तदत वै नहीं यह पंचानन पंच जन्य वपुषा व्याधस्य विश्वात्मक। बोलो श्री महाराज जी की अगड़ गड़ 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 गड़ाने हैं खंब फाटन को कड़ कड़ाने हैं नक्से निक्स्यो हरि हरि वेद महाराज की जय। महाराज जी Переводишь? Ну, ты Гурудева попереводишь? Конечно. Если я пойму, скажу, он сразу же переводит. А? Нет, переводи. Я... भगवान का प्रेम कैसे, जब प्रहलाद जी को भगवान ने गोदी में बिठा लिया नृसिंह भगवान ने और उनके उनकी उनके कपोलों को भगवान अपनी जीभ से चाट रहे हैं, चूमत मुख चाटत तन पुनि पुनि पुलकित प्रभु को गात बन गए श्री माधव नरसिंह भक्त प्रहलाद बचावन हे। इस कारण से तीसरा है भगवान का प्रेम। अच्छा, भगवान का प्रेम प्राप्त होने के बाद भी श्री नृसिंह भगवान ने प्रहलाद जी से क्षमा मांगी है, क्षमतव्य मम यदि मे क्षमये विलंबम, प्रहलाद तुम्हें इतना ज्यादा कष्ट उठाना पड़ा मेरी वजह से, मेरी आराधना करने वाले इस दुष्ट ने तुम्हें कितना कष्ट दिया। बोले प्रभु प्यारे अंग कोमल तिहारे असुर ने शस्त्र मारे मम नाम गुण गाए थे, गिरी पे गिरायो तुम्हें ऊपर पहाड़ से गिराया, अग्नि में जलायो आग में जलाया और विष खवायो कसर राखी ना सताने, मंजुल मुखारविंद चूमी चूमी कह प्रभु Может, как-то нашему Кришне Баларама это передать? Гурудеве на сайт. Ну, где-то там. Ну, он с Гурудевом там. Так, суть всего этого... Слышно? Харибо. Я жив ही Шридхара Свамипад के अनुसार यह जीव ही हाथी है। कैसे हाथी? Соответствует с Шридхара Свами. जब भगवान को भूल जाता है तो मतंग मनसो जानी। अब आप ही देखिए कोई व्यक्ति घूम रहा है तो उससे कहा अरे यार तेरी तो पहले रुचि थी भगवान में, तो क्या कहता है हाथी, तेरी तो संकीर्तन में रुचि थी हाथी, तो वही हाथी है जो भगवान को भूल गया। दूसरा मगर, मगर है ना मगरमच्छ, वो मगर क्या है? जीव की कुटिलता ही मगर है उसका, उसके हाथी означает слон मगर है। कैसे? И хотя अरे तू संकीर्तन में नहीं चल रहा, हां चलता मगर воплощение, अरे तू कथा में नहीं गया, हां चल हां जाता मगर, अरे संतायों में उसका दर्शन करने चल, हां चल जरूर। Очень тяжело переводить преданный говорит. Магар означает жука. Если вы кого-то спросите, пожалуйста, приходи на Харикатху. А, извините, бат, значит, но. Я могу прийти, но. Так. И слон он прыгает. जब हमारी अवस्था भजन करने की होती है, योग्य होती है, अनुकूल होता है, तो खूब मजे लेते हैं संसार में, खूब मजे लेते हैं। लेकिन जब हमारा समय आने को होता है, तो जब काल रूपी मगर ग्रसने को होता है, तब तब हमारी हालत खराब हो जाती है। ऐसे ही वो मगर आया, मगर ने हाथी का पैर पकड़ लिया। अब जब मगर ने हाथी का पैर पकड़ लिया, मगर ही मृत्यु है, मगर ही काल है, तो हाथी ने и ноги слона это время
Аслан это как Джива. И Джива, она сражается со временем. И тысячи лет этого поединка слон не мог выбраться из пасти крокодила, потому что мы находимся как бы за границей. Крокодил находится в воде, и вода ему дает силу. Но слон находился не в той среде обитания, в которой он живет, поэтому он слабел все это время. И крокодил затаскивал в воду, а слон выбирался вновь и вновь. И вот, то есть, когда наше тело стареет, и так вот проходит этот вот постоянный поединок между крокодилом и дживом, дживой. То есть вот, как вот мы, то есть когда наши волосы белеют, наши глаза слабеют, и поэтому нам нужны будут очки. То есть это постоянная битва между временем и дживой. Когда приходит смерть, то ничто уже не поможет. И крокодил затащил в итоге слона под воду. И у слона было столько жен. То есть, несмотря на то, что он очень тяжело старался, но никто не смог ему помочь в итоге. उसी समय हाथी ने सोचा कि अब मैं क्या करूं तो भगवती लक्ष्मी ने क्या किया भगवती लक्ष्मी слон подумал, что мне теперь делать? Только лишь маленькая часть его слона была высунута над водой. И Лакшми увидела это Лакшми. Она снизошла с небес, и она несла этот цветок и бросила в воду. И она коснулась как бы разума этого слона. И тогда слон начал возносить молитвы. И Лакшми это Шри Гуру, а цветок это Харикатха. Когда Харикатха касается разума дживы, то человек начинает памятовать. Итак, это есть та сила, которой мы обладаем, истинная сила. И когда слон понял, что никто ему не поможет, тогда он стал взывать. Тот, кто является причиной, то есть освобождение в этом мире. Это Господь. И поэтому слон он стал взывать Господа. То есть он не стал взывать никаким полубогам. Поэтому Брахмаджи подумал. Брахмаджи начал думать. शंकर सोच रहे हैं कि कुछ और नहीं तो ऐसे बोलते बस एक बार बोल बम तो मैं पहुंच जाऊंगी कावड़ी चलते ना करते करते बोल बम बोल बम बोल बम तो ये कह दे तो ही जगदम्बा सोची कि एक बार बोल दे भगवती एक बार बोल दे ज्योता वाली माता तेरी सदा ही जय तो मैं पहुंच जाऊंगी गणपति सोच रहे हैं कि एक बार बोल दे एक बार गजानन बोल दे तो मैं आ जाऊंगी तो इसलिए ब्रह्माद वीर विविध लिंग विधाभिमान अभिमान के कारण ये कोई भी नहीं आया लेकिन श्री हरि ने सोचा अब कोई नहीं जाएगा क्योंकि भगवान को ही उसने इनडायरेक्ट पुकारा है अब जब कोई नहीं तो मेरे को ही जाना पड़ेगा भगवान शीश सैया पर पोड़ रहे थे Итак, Бхагаван отдыхал. Бхагаван отдыхал.
на ложе, на Анта-Шеше. Какое значение Вишну? Вишна — тот, кто любит Абхушана, Кришна. Когда он слышал зов Гаджараджа, то Господь позабыл надеть какие-либо украшения. Лакшмидеви, она массировала его стопы, и Господь спрыгнул со своего ложа, и Господь забыл свое украшение, он позабыл обо всем. Он даже забыл надеть какие-либо украшения, и он забыл даже свою булаву, гаду. Господь, он вытащил свои стопы из рук Лакшмидеви, и он стал звать. Гаруда, Гаруда. Созвать Гаруда, Гаруда. Гаруда там находился рядом с Бхагаваном. Гаруда сказал: «Прабу». То есть Господь, он тоже зависит от меня. Гаруда подумал. То есть Господь хочет меня исправить. И Господь поместил свои пальцы на спину Гаруды. И у Гаруды стали двигаться крылья. И так Бхагаван спрыгнул на спину Гаруде и призвал Сударшану, Сударшану чакру. И Бхагаван выпустил свою чакру. И чакра стекла крокодила. И Господь не понял, а освободится только крокодил или слон? То есть на самом деле оба они освободились. И в итоге это имя этого Гандхарвы было Хуху. И Риши, то есть однажды, когда Риши предлагал воду, то Гандхарва, этот Гандхарва там вообще, там что-то случилось, и Гандхарва засмеялся. То есть и, в общем, этот Тасаду, он проклял его, что сейчас ты станешь крокодилом. И услышал молитву Гаджараджа, царя слонов, Господь прибыл туда, в то место. ये सभी के सभी शब्द मेरे गुरुदेव भगवान गुरुदेव के दिए हुए सारे के सारे ये सब मैंने अपने गुरुदेव से ही पढ़ा है. Итак, все, что я слышал от своего гурудева. Простите меня, если какие-то ошибки я совершил. Это все рассказал мой гурудев. Я предлагаю пранам моему гурудеву. Kirtan bhaiya bhagwan bhaiya ki
Thank you.
великие святые, они повторяли Индрая Сваха. Затем пришел Нараджи. И они стали остановили яги. И сказали, не нужна яги, потому что плод яги — это сада. Симхасан, на которую сел сам Господь, то есть была предназначена для... И на нее сел Нарада, и Бхагаван отсел стоп Нарады. Это человеческая жизнь необычайно редка. Дурлаба Мануша Джанма. Только лишь благодаря общению со святыми Саду Даршан, он еще более редок. Так лучше не заговорить с нами. Так уже никогда не разговаривает с нами. Кто же разговаривает? Это святой разговаривает с нами. Поэтому Шанкарджи сказал в этих словах. Шанкарджи сказал, о, Парвати, до тех пор, пока вы не получите особую милость Господа, вы не сможете получить даршан святого. И если вы не придете общение со святым, то так уже никогда не даст свой даршан. И тогда Нарада Риши сказал, пожалуйста, даруй мне общение со святыми. И так уже сказал, ты не будешь рассказывать Харикатху, святой рассказывает Харикатху. Спасибо, Бабан Махарадж. Мэри Сева пришел сюда. Ай-яй. Ай, снарк попал. Гурве Гаурачандрая Радикавай Тадале Кришнаяя Кришна Бхактая Тада Бхактая Намо Намаха Ванча Калпа Дурвасья Крипа Синдрупа Ивача Патитанам Павунепо Вайшнаве Намо Намаха Намо Махавадханая Кришна Према Прадаяте Кришнаяя Кришна Чайтанна Нане Гауратисим Намаха октября 2021 года Шишимад Бхактивинода Ванага Свами Махарадж Харикатха в храме Шрилы Бхакти Шрупсиданти Госвами Махараджа Бхагават Саптаха Шрилы Бхактивинода Чидар
Госвами Махараджа. Итак, прежде всего я предлагаю свои почтительные поклоны своим духовным учителям Нитила Прешну Шнупад, Аштатарашат Шишимат Бхактиан Шливамани Госвами Махараджа Нитила Прешну Шнупад, Аштатарашат Шишимат Бхакти Веданти Шилинарайне Госвами Махараджа. Их лотосным стопам. И также я предлагаю свои бесконечные шаштанга дандавады. И также Нитила Прешну Шнупад, Аштатарашат Шишимат Бхакти Веданти Свами Махараджу. И также Нитила Прешну Шнупад, Аштатарашат Шишимат Бхакти Шируп Сиданти Госвами Махараджу. И Ом Вишну Пад Аштатарашат Бхактивиданте Шридхар Махараджу и всем собравшимся вайшнавам и вайшнаве предлагаю свои бесчисленные поклоны. И здесь проходит Бхагавад Катха, так замечательно все устроено. Я прибыл сюда, чтобы получить даршан этого места. Я никогда не был здесь на самом деле. Я даже не знал, как сюда дойти, и меня преданные довели. कथा मैं तो दो शब्द ही बोलता हूँ मेरे तो आता ही बोलना आता ही नहीं है. Я не знаю, как рассказывать харикатху. Я хочу сказать только лишь несколько слов. Но Махарадж, он настоял, чтобы я что-то сказал. Итак, я пришел сюда. Предыдущие спикеры, они рассказывали так замечательно о инкарнации Нарсимхадева. И также истории о поединке Гаджендры, Сана Гаджендры и крокодила. Махарадж сказал мне говорить, рассказать о Бали Махараджа. Я не очень, то есть я не очень говорю на хинди. Я не могу говорить на хинди очень хорошо, чтобы привлечь ваши сердца, но все же я поделюсь тем, что я слышал от своего Гуру Дева. Когда Нарсимхадев пришел, он убил Хираньякашипу, и Прахлад Махарадж предался ему. В Писании говорится, если отец преданный, то сын тоже должен быть преданным. Обычно мы видим это, но в Шримад Бхагаватам то есть немножко иначе. Хираньякашипу был демоном. Просто. Вирочан не был преданным. Его сын Бали Махарадж. Бали Махарадж обрел такую великую милость Господа. И вся эта катха упоминается в Шримад Бхагаватам. Шукадева Госвами описал эту харикатху Парикшит Махараджу. То есть вот как Господин приходил в различных инкарнациях в этот мир. Как говорится в этой шлоке Анугурхая Бхактанам Манушим Дхамашритам. Шукадев. В этом стихе он говорит, что Господь не ходит
из вечной Галоки Вриндавана. Постоянно. И он всегда приходит в этом материальном мире вместе со своей обителью, со своими спутниками. И услышав об этих лилах Господа, человек он полностью погружается, потому что все эти лилы необычайно сладостные. Я хотел бы рассказать о Харикатху о Вамана Деви Бхагаване. В Сатья-югу жили Пришни и Сутапа, и они совершали суровые аскезы, посвященные Господу Нараяне. Нараяна был доволен их аскезами, и он предстал перед ними и сказал: «Просите благословения». И они сказали: «Мы хотим сына такого же, как ты». Но Господь сказал: «Нет никого такого же, как я. Я один, неповторимый, единственный неповторимый». Тогда Господь сказал: «О Пришни и Сутапа, аскезы, которые ты совершаешь, которые вы совершили, они не прошли зря. Я приду три раза, как ваш сын». И поэтому в Сатья-югу он пришел как их сын, Пришни Гарба. Имя его было Пришни Гарба. И затем Пришни Судбава пришли как Кашьяпа и Адити. И сыном был Ваманадев. И в третьем рождении Пришни Судбава стали Деваки и Васудевой. Кришна сам пришел как Васудев. Кришна предстал, проявился в темнице Камсы. Иногда демоны, они побеждают в поединках, а иногда полубоги. Поэтому между ними всегда проходят состязания между полубогами и демонами. И кто является полубогом, кто является демоном? Падма Пуране говорится, кто такие полубоги, кто такие демоны? Те, кто совершает баджан по отношению к Господу, это полубоги. А те, кто отделены от Господа, они совершают ему баджан. Это демоны. Вишну Бхакта — это полубоги. Но вот эти вот имена Индра и так далее, это только лишь пост. Как, например, премьер-министр, это пост, это неопределенная личность. То есть, когда человек занимает это положение, премьер-министр, тогда все его называют премьер-министр. Ой. Свет отключился. Thank you.
Таким образом, дживы совершают баджан, садхана баджану, и когда они достигают определенного уровня, они получают вот это положение. Шрила Рупа Госвами Пад в Лагу Бхагаватамрите описывает все эти детали, все эти подробности шествия Господи. Если кто-то квалифицирован, если нет квалифицированной дживы в какую-нибудь кальпу, то сам Господь становится Брамой. Есть очень много классификаций. И катха, которую мы слушаем, когда Бали Махарадж, то есть Бали Махарадж был прославленным, нет перевода сейчас, обжегся переводчик. Итак, мать девов, Адити, увидя положение своих сыновей, полубогов, она стала молиться Кашьяпа Риши. По милости Кашьяпа Риши родился Шри Вамана Дев. Бали Махарадж был очень религиозным. Он совершал яги, также он раздавал пожертвования. И перед Ягей, когда Бали Махарадж раздавал пожертвования, тогда пришел, в то место пришел Бали Махарадж, в то место, где проходила эта Ягия, Ягия стали. Ачарьи так замечательно описывают, каким красивым, прекрасным был Господь Вамана Дев. И увидя его красоту, все были поражены. И дочь Бали Махараджа, Ратнамаля, она также была привлечена Ваманадевом. Она подумала в своем уме, если бы он стал моим сыном, я бы накормила его своим грудным молоком. И вот это родительское настроение возникло в ее сердце. И Господь Ваманадев в своем уме дал ей такое благословение, что наверняка я приму твою любовь, я выпью твоего молока. Господь — это Ванча Калпатару. То есть, кто бы что ни пожелал, Господь исполняет это. Тогда Ваманадев пришел в это собрание Ягья Стали, и Бали Махарадж попросил Трибат Буми. А Бали Махарадж начал смеяться: я же царь. Например, если... То есть это то же самое, что у царя попросить тыкву. Это же смешно. Бенгалия, самый низший продукт – это тыква. Тыква, она находится там повсюду, она очень дешевая. На каждом рынке можно ее найти. Кой, если кунга
माने माना दे देखे माने कोई मूल्य ही नहीं है उसे। तो उसी प्रकार बलि महाराज कहने लगे, आप जैसे छोटा बलि महाराज сказал, उसी प्रकार है। То есть ты вот маленький такой, у тебя разум тоже маленький. Ты пришел к царю, и что ты можешь попросить? Попроси деревни, золото, богатство. А ты просишь всего лишь три шага земли. Что это? И Ваманадев сказал, да, я прошу три шага земли, причем я сам должен отмерить их своими стопами. Мне не нужно больше. И также Господь Ваманадев сказал Бали Махараджу, ты должен принять обет, ты должен принять санкальпу. И чтобы это сделать, нужно было налить воды из панчапатры, из лоты с таким. И Ашукрачарья в это время, он начал говорить Бали Махараджу, он отберет у тебя все, Вишну. А Бали Махарадж сказал, о, насколько я был бы очень удачлив, что Господь всей Вселенной пришел и просит милость у него у меня. Вишупанишад упоминается. Что бы нам ни было дано, это дает нам Господь. Мы ничего не способны принести в этот мир, мы ничего не заберем с собой. И наш Махарадж, он так замечательно всегда рассказывает о Харикатху. Я не могу так изысканно рассказывать, но все, что я услышал от Гурудева, я пытаюсь это передать таким образом. И те комментарии, которые дали наши ачарьи в своих книгах, такие как Джива Госвампад, Джива Вишвана Чакратипад, я все это передаю простым языком. Итак, что мы можем взять в этом материальном мире? Когда кто-то вступает на путь бхакти, то необходимое байраги, то говорится, что когда в сердце приходит бхакти, тут же приходит отречение, байрагья. Бхакти. А, то есть с приходом бхакти приходит гьяна и вайраги. Два сына, бхакти-деви, это гьяна и вайраги. И когда бхакти-деви возникает в сердце кого-либо, то тут же приходят ее два сына. Один сын — это гьяна и вайраги. Гьяна — это бхакти-юг, это гьяна, то есть это знание о бхакти, преданном служении. Там подарка и тат подарка, то есть знание о Господе и знание о душе. Но есть третий вид знания, джива айке, джива брама айке гьяна, то есть знание о единстве Господа и души, это знание персоналистов, его нужно отбросить. Тат подарта — это знание о трансцендентном, а там подарта — это знание то есть о Господе, второе, там подарта — это знание о душе. Совершая бхакти, два вида этого знания придет естественным, эти два вида знания придут естественным образом. Так,
Так, карма канда и гьяна канда, те, кто занимается этими двумя путями, они будут очень далеко от бхакти. Бхакти будет покрыта в их сердце. Но если человек начинает идти по пути шуда бхакти, это истинный процесс. И пока мы не разовьем бхакти в своем сердце, то мы не сможем достичь Господа. Только лишь обретя бхакти, мы можем обрести даршан Господа. И все это упоминается в писаниях, в разговоре Бали Махараджа. Все это относится к кармаканде. То есть, если просто пожертвование дается, то это карма канда. Но если пожертвование дается преданному, то это уже бхакти. То есть, и когда Шукрачарья стал забояться, что он все отберет. Но Бали Махарадж сказал, ну все и так принадлежит Господу. Если он хочет, пусть он заберет. Но Шукрачарья настоял, нет, не отдавай ему. Не давай ему это благословение. И Ваманадев сказал, сделай санкарпу. И в это время Шукрачарья, он в маленьком облике проник вот в этот сосуд с водой и заблокировал выход воды. И тогда Бали Махарадж, он взял соломинку и решил прочистить вот эту дырочку. Ваманадев сказал ему то, что там, наверное, что-то застряло. И Бали Махарадж взял эту соломинку. И когда Бали Махарадж, он воткнул соломинку, то из этой дырочки, где должна была вливаться вода, пошла кровь. И таким образом он на самом деле проткнул глаз Шукрачарьи. Есть садгуру, есть асадгуру. У гуру есть качество. Итак, качество садгуру и асадгуру упоминается в писаниях. Гуру не является гуру, если он не может дать нам бхакти. Мать и отец не являются родителями, если они не ведут нас к Господу. Читание Чаритамриты упоминается. То есть истинный гуру – это тот, кто может нам дать бхакти, лотосным стопам Кришне. महापुरुष ने कहा सचिव माता इस संसार के लोग धन उपार्जन करके पिता लेकर आते हैं किंतु महापुरुष क्या माँ मैं आपको कृष्ण प्रेम धन प्रदान करूँ इसलिए उसी प्रकार कहते हैं यथार्थ गुरु वही होता है जो गुरु हमें कृष्ण प्रेम प्रदान करते हैं
люди в этом мире учатся для того, чтобы работать и обрести богатство, но я молю только лишь о Кришна Према Дхане, то есть о богатстве Кришна Премии, Премы. Шиваджи сказал Деви Парвати, что полубоги поняла, а истинного гуру очень сложно найти. То есть сложного гуру легко обрести. И они, такие ложные гуру, они все делают только лишь ради богатства, собирать деньги у учеников. А садгуру — это тот, кто задействует все имущество, все деньги, которые дает ученик ради Бхагават-севы, служения Господу. И Бали Махарадж, что он сделал? Он оставил этого ложного гуру, Шукрачарью. Гуру, который занят только лишь удовлетворением своих чувств. Такого гуру нужно оставить. И что сделал Бали Махарадж? После этого он попросил Ваманадеву, чтобы он отмерил тремя шагами землю. И тогда Ваманадев он принял гигантский облик Тривикрамы. И он покрыл всю землю и низшие планеты. Вторым шагом он покрыл все высшие планеты, вплоть до Брахмалоки. И когда лотосная стопа Господа Ваманадева достигла Сатья-локи, пробила облачко вселенной, и там полилась вода реки Вираджа. И этой водой Брахмаджи, он омыл стопы Господа. И это стало водой Ганги. Он собрал ее в сосуд, которую позднее царь Бхагират привел в этот мир. Ганга — это на Мандакини, на Ганга, в этом мире течет в ранарайских планетах, ее называют Мандакини, а на нижних планетах ее называют Бхагаватем. И Ваманадев спросил, куда же мне третий шаг сделать? Бали Махарадж, он подумал, я отдал тебе все, я не отдал тебе, не пожертвовал тебе себя. О, Прабху, твои лотосные стопы очень редко достижимы для всех, поэтому, пожалуйста, помести свои лотосные стопы мне на голову. И Бали Махарадж, и Ваманадев, он поставил свою стопу ему на голову и поместил на Сутала-локу. То есть в Шримад-Бхагаватам также подробно описывается, как Бали Махараджа связали вот этими веревками. И та же самая Ратна-Маля, дочь Бали Махараджа, она, увидев это, подумала, о, какой дурной мальчишка, он все забрал моего отца, это обманщик, я не хочу такого сына. Но если он вдруг станет моим сыном, я напою его ядом, смажу свою грудь ядом, напою его этим молоком, грудным молоком. И Господь, он сказал, хорошо, я исполню твое желание. И это Ратна-Мала, она пришла как Путана в Кришна-лилу. Я завершу здесь. Рати Гуру Пада Бхатма Кии, Нитай Гаур Брахмананда Лея. Тайна Бхагья, что часто делать, я вам Кришна Ятма Гарда Лея. Да, смотрите, я надо вам Татха Гуру Сам Лея. Майк,
बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, जय श्री राधे। बल कथितो वंश विस्तार भवता सोम सुरजयो राज्ञाम च भरवंशानाम चरितम परमाद्भुतम। अभी श्री सुखदेव गोस्वामी भगवान कृष्ण की मधुर लीला बताने जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने किया कि जब उन्होंने लीला बताने जा रहे थे उनके हृदय में संपूर्ण कृष्ण लीला हृदय में प्रकट हो गया। जैसे श्री अगस्त मुनि ने एक चूल भर, तक से как अगस्त मुनि он выпил весь океан, इसलिए प्रभुजी जब सब दस कर गया, इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी एक श्लोक तक श्री सुखदेव गोस्वामी पूर्ण कृष्ण कथा को बोल दिए और उन्होंने बोल दिया बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। अच्छा त्रिवचन कक्ष्य पीछे पीछे माता चुपचाप बैठे, अरे भगवान जन्म होने वाले जोर से जयकार दो तो कम से कम बोले कृष्ण कन्हैया लाल की। जब उन्होंने इतना बोल दी, अभी प्रश्न आता है सुखदेव गोस्वामी एक श्लोक में उन्होंने किया कि कैसे कृष्ण मथुरा में प्रकट हुए और उन्होंने कैसे वसुदेव महाराज गोकुल में लाए और गोकुल में так же как Агастья выпил весь океан, точно так же Шукадев Госвами пад. Он также описывал океан лил Господа. Как он родился, как он жил во Враже, как убивал демонов. И у каждой, и потом как он отправился в Двараку. От каждой царицы у него было 10 сыновей и одна дочь. То есть приводится этот пример. То есть если сравнить, если кто-то приходит в жару и заходит внутрь, и ему дают стаканы сока, он полностью выпивает одним глотком. Точно так же Парикшит Махарадж. Это кто? Это дорогая подруга Шримати Радхарани. Никунджа прасад сада нивааси. Ее Сукадев Госвами राधा रानी के निकुंज महल में रहने वाली, जिसको राधा रानी स्वयं इनकी चुंबन करती थी। А, извиняюсь, Шукадев Госвами – это дорогой попугайчик Шримати Радхики. Шримати Радхика сам даже целовала его. И Шукадев Госвами думал, я очень быстро завершу Кришну Катху. Но когда началась десятая песня, то все эти лилы начали проявляться в сердце Шукадева Госвами. Он начал расписывать их шлока за шлокой. Парикшит Махарадж сказал, а он сказал одну шлоку, и Парикшит Махарадж сказал, это все? Да. То есть как Кришна был, родился в Мадхуре, Двараке, отправился в духовную обитель. Но Парикшит Махарадж сказал, но Кришна это мой спаситель, Ашватама, он использовал Брахмастру, и Кришна защитил меня. Кришна — это мой куладайта. Я сижу, сидел здесь в это время только для того, чтобы слушать Кришна Катху. А ты только лишь в одной шлоке очень быстро все завершил. Слышно? Парикшит Махарадж сказал, то есть Парикшит Махарадж сказал, я отправился в ашрам, и там мне не дали воды. Пожалуйста, не надо говорить о воде, рассказывай Кришна Катху. Даруй мне Кришна Мандакини, Кришна Катху.
Я хочу напиться ей полностью и насладиться этими, и вкусить ее. Пожалуйста, не завершай описание этой Кришна-катхи. И то есть вот то, как мы рассказываем сейчас в Кришна-катху, то есть там за 3 часа всего. И как Парикшит Махарадж слушал Кришна Катху 7 дней, день и ночь. И так что когда Госвами Пад очень разбрадовался, он сказал, на самом деле проверял, ты действительно слушаешь или ты просто сидишь. И тогда Шукадева Госвами начал цитировать, рассказывать 10-ю песню. Бхагаватам описывается 2 династии. Первая — это Сурья Вамша, солнечная династия, в которую пришел Господь Рамачандра, и Чандра Вамша, лунная династия, в которую пришел Господь, который родился Господь Кришна. И обе эти истории такие замечательные. Но сладость, которая описана в Кришна-катхе и Рама-катхе, такой сладости нет в играх других воплощений. Как Господь пришел в династии Яду? Как царь Яди попросил у Яду его юность, чтобы наслаждаться? И Яду Махарадж сказал, если бы ты использовал это для Бхагават-бхаджана, я бы отдал тебе, но я не отдам тебе свою твоего чувственного удовольствия. То есть я не отдам тебе молодость ради твоего чувственного наслаждения. Что-то переводчик отвлекся. И Кришна очень обрадовался, когда он услышал это, что Яду Махарадж, он отверг его предложение, чтобы, ну, как бы просьбу отца для чувственных наслаждений. И поэтому Кришна, он решил прийти в династию Яду Махараджа. Харе Катха Господа настолько удивительная, что когда Госвами такой брахмагьяни, и он привлекается к... Так, то есть Харе Катха Господа такая чарующая, удивительная. И вся брахмагьяна — это просто ноль перед Кришна Катхой. То есть, да, конечно, вы должны слушать Бхагават-катху. Это лекарство, но это сладкое лекарство, не горькое лекарство. И это счастье для ушей, наслаждение для ушей. Когда Камса, он чинил проблемы Кришне, и он говорил, никто не будет поклоняться Хари, вы не сможете совершать ягью, иначе вас посадят в тюрьму. И он поместил своего отца Уграсена в темницу. И святые взмолились Такурджи Господу, «О, когда же ты придешь? Когда ты придешь, чтобы убить демонов?» Камса, он поженил свою сестру, выдал свою сестру замуж, Деваки замуж за Васудеву. И когда он правил колесницей Деваки, то с небес раздался небесный глаз. Если нарега баса на возникнет,
И небесный глаз сказал, что восьмой сын Деваки станет причиной твоей смерти. И Камса выхватил меч, схватил Деваки за волосы и хотел отрубить ей голову. Но тут же Васудев Махарадж стал успокаивать Камсу, уговаривать его и отговаривать, чтобы он этого не делал. Одно из имен Васудев Махараджа Ананта Удави, когда он родился, это полубоги играли. То есть трубили в раковине, то есть играли на музыкальных инструментах. И Васудев Махарадж начал говорить его, зачем ты пытаешься убить свою сестру? Все перестанут тебя уважать, если ты это сделаешь. Ты все равно умрешь однажды, но душа никогда не умрет. Почему ты хочешь взять на себя этот грех и затем лишиться всей своей славы? Положение. Душу нельзя высушить, душу нельзя убить. बोले देख तेरे को पता मैं कभी झूठ नहीं बोलता बोले हाँ मैं प्रतिज्ञा करता हूँ सारे बच्चे तेरे सारे बच्चे को मार दे लेकिन बहनी को मत मारो. И он сказал, ты знаешь, я говорю правду. И он пообещал, я отдам тебе всех своих детей. Ну, пожалуйста, не убивай Деваки. И Такурджи придет, как восьмой сын Деваки, Вишванат Чакурти Такур говорит. То есть, ради Господа, Васудев Махарадж, он готов был принять все эти грехи. И Господь наверняка придет, как их восьмой сын. Когда родился первый сын, он сказал Камсе, а он отдал его Камсе. Но Камс обрадовался, подумав, о, ты отдал мне своего новорожденного ребенка на смерть. Но я сейчас доволен тобой, я тебе отдаю его обратно, потому что я не имею ничего против твоего первого сына, только лишь твой восьмой сын. И затем Камси пришел Нарада, играя на своей вине. Нараджи пришел с цветком лотоса, у которого было 8 лепестков, и он сказал, ой, пришел с райских планет. И я увидел то, что полубоги объясняют, обсуждают там кое-что, будь осторожен. Полубоги, они родятся в Яду Вамши. То есть все полубоги и полубогини, они пришли в династию Яду. Посмотри на этот цветок, скажи, сколько там лепестков? Посчитай от 1 до 8. Можно посчитать по часовой стрелке, можно против часовой стрелки. Ты понимаешь или нет? Что? Ты думаешь, что восьмой сын убьет тебя? Но на самом деле очень сложно понять небесный глаз. То есть ты считаешь таким образом, но если они считают наоборот? То есть, например, все восемь сыновей могут вырасти, и все они вместе убьют тебя. Но что я, Камза спросил, что я должен даже первого сына убить? Вот, ты сам решаешь, что делать. Сказав это, Нарада Риши ушел оттуда и оставил это место. И Камса сказал, Деваки, где твой сын? Отдай мне его. И так он убил 6 сыновей Деваки.
Возникает вопрос, почему же Нарада хотел, чтобы эти шесть сыновей были убиты? Но они не были убиты, они получили освобождение, потому что они, это Манасапутра Брамаджи. Брамаджи создал девушку, но она была такой красивой, даже сам Брамаджи привлекся ей. И шесть сыновей посмеялись над ним, и тогда Брама проклял их. Нельзя смеяться над действиями великих личностей. И Брамаджи проклял его. О, ты... То есть ты умрешь, и Каланеми затем пришел как Камса и также убивал их. То есть вы три раза будете умирать, такое проклятие. Камса означает страх. Итак, эти шесть первых сыновей Деваки, что это? Вожделение, гнев и так далее. Убив, только лишь убив эти шесть сыновей, седьмым сыном Деваки пришел Баладева Прабху, это Сандыня Шакти. И восьмым сыном пришел Кришна Чандра. Второе значение, то есть, например, вот как вот, как можно почитать, то есть в бхакти также есть различные стадии. Вначале идет шрада, садусанга, баджана крия, затем анартха ниврити, ручи, асакти, бава, према. Но только лишь на уровне премы человек может получить даршан Кришны. И сейчас Господь Кришна пришел, но рождение Кришны такое, как у нас. То есть не так, что вот мужчина и женщина встречаются, и потом у них рождается ребенок. Это шукра джанма. Итак, мы сделаны из пяти материальных элементов, но Кришна не таков. И тело Кришны — это Сачитананда Сваруп. И Кришна говорит в Бхагавад-гите, мое рождение трансцендентное, Арджуна. Несмотря на то, что я смертен, несмотря на то, что я бессмертный, все равно я рождаюсь. Только чтобы пролить милость на своих преданных. Итак, рождение Господа, это не такое рождение, как у нас. Так же, как когда Гурудев дает мантру в ухо ученика, и эта мантра входит в сердце. И она входит в сердце, как семечко. Из этого семени вырастает лиана, на которой появляются листочки, и она тянется вверх. Итак, и в облике Шабда Брама, то есть Васудев, он рассказал Харикатху, Деваке, и вот... Шабда Брама, как семечко, семя проявилось в сердце Деваке. Ну, как бы так вот она забеременела. Когда пришли полубоги, они стали возносить ставы и стуты лона Деваки. Сатья-са-сатья-мрита-сатья-нетри, сатья-атмакатва-сарянам-прапатти.
भगवान को कहते हैं प्रभु आपकी व्रत सत्य начали возносить стоите о прабу Ты сатья брата. То есть так же, когда мы принимаем обет на Экадаши Джанмаштами, так же, Господь, какова Твоя врата? Бхагаван говорит, я также принял врату какую? Когда кто-то молится из глубины сердца, «О, Господь, я принял душу к Тебе, а Ты принадлежишь мне». Тогда Господь говорит, «Я дарую милость такому преданному, я сделаю его бесстрашным». Сатья-сатья, Господь — это абсолютная истина. И тот, кто принимает у Тебя прибежище, Господь, ты забираешь все его проблемы, и преданные бесстрашно проповедуют по всему миру. Но если кто-то не принимает прибежище двух лотосных стоп, такие люди, даже если они богатые, они потом падут. Но твои преданные никогда не падут. Такие прекрасные стути стали возносить полубоги. И вот Господь вот-вот должен был родиться. То есть Господь вот-вот должен был прийти. И тут все шесть сезонов проявились одновременно. Вриндавана Дхама стала такой прекрасной. Притхиви, планета Земля, стала очень красивой. То есть и в Трета-югу я пришел как Рам. Сита родилась в Двапара-югу. Кришна шел по земле без стоп, касаясь земли. И поэтому Притхиви чувствовала такое счастье. Ямунадеви текла с таким счастьем. Почему Ямуна чувствовала счастье? Потому что Ямуна — это моя супруга, она Бадрани. И все реки чувствуют счастье, потому что Ямуна — их старшая сестра. И когда старшая сестра выходит замуж, то младшие сестры не поняла, что и обычно лотосы цветут днем, но они цвели также ночью. Потому что Господь, Он сострадает. И все части тела Господа сравниваются с лотосами. И также эти лотосы, они такие цветущие. Господь пришел в Аштами. Обычно в Аштами луна наполовину. Но это стояла Рахини Накшатра. Это благоприятное созвездие. Господь, когда Он ранее приходил в Трета-югу как Рама, Он родился в обед. Туласидас объясняет, что на протяжении целого месяца солнце стояло, то есть солнце не двигалось. Целый месяц и все танцевали, но луна плакала, находясь... Почему ты плачешь, тут все танцуют? Ты тоже должна наслаждаться, Рамачан родился. Посмотри на солнце, целый месяц солнце встает. То есть, ну солнце не уходит, как же мне взойти? Я нахожусь вдалеке от лил Господа. Но Господь сказал, хорошо, не волнуйся, в следующем рождении ты будешь участвовать в моих лилах. Несмотря на то, что мое имя Рам, но все меня будут называть Рамачандра, я даю свой, я приму твое имя. И сейчас Господь, Он пришел в Чандра-вамше. Но обычно Аштава Титхи, луна, она стоит как бы наполовину, но в тот день луна была полной. И там также были тучи в небе.
И луна и тучи стали сражаться. Уходи, нет, ты уходи. И луна сказала: вы что, не знаете, Кришна пришел в моей династии? Но тучи сказали: а ты что, не знаешь, чье цвет тела он примет? И все цветы скажут. И так они стали сражаться. И полубоги сказали: это не время для сражения. Оба вы должны наслаждаться, радоваться. И когда в небе возникают темные тучи, четыре личности становятся счастливыми. Первое — это земледельцы, потому что они посадили семена. Если не будет дождя, тогда все эти семена пропадут. И вот эти, это земледелец, это брахмаджи. Точно так же, когда Кришна пришел, то земледелец был счастлив. Кто это? Брахмаджи. Паритранай садхана. Второе, птица чатака. Чатака, кто счастлив, когда тучи приходят. То есть эта птичка чатака, она пьет только лишь дождевую воду, которая проливается во время состояния созвездия свати накшатры. И третий, это майор, павлинчик. Он счастлив, когда на небе появляется туча, начинает танцевать. И кто этот павлин? Это Нил Канта, это Шиваджи. И завтра мы будем слушать, как он пришел на даршан к Кришне. И четвертый, когда, то есть, когда лес охвачен огнем, пожаром, то слон, когда он видит тучу, он радуется. И Индрачандра, и все полубоги, они чувствуют счастье. И в это время Кришна, 12 ночи, в 12 ночи, извиняюсь, 12 ночи Кришна проявился. И Кришна это маканчор. И ночь это лучшее время для воров. И он принял четырехрукий облик и проявился в темнице Камсы перед Деваки Васудевой. И Деваки сказала: почему ты в четырехруком облике? Мы хотим видеть тебя как с маленького сыночка. И Господь сказал: я просто хотел вам напомнить, что вы те же Кришна и Сутапа, и вы просили это благословение, и так я пришел, как ваш сын. И я сейчас проявлюсь в облике ребеночка, и вы должны отнести меня в Гокулу. Но Деваки Васудева сказали: так у нас же на руках кандалы. Но Господь сказал: не волнуйся, и все кандалы спали. И тогда Васудев взял Кришну, отнес его в Гокулу, и был слил такой сильный дождь, и Ямуна была полностью наводнена водой. На самом деле Ямуна, она хотела коснуться вот их снов Кришны. И тогда Васудев Махарадж напустил немножко Кришну, и ему очень легко коснулось его стоп. И вчера, и завтра мы будем слушать, как Кришна он принял рождение в Гокуле. И обо всем этом будем слушать завтра, как Кришна родился в Гокуле. भगवान बामन देव को जो भिक्षा देनी चाहिए जैसे सुदामा ने भगवान को दो बड़ी चीज
आशीर्वाद दिया ना ठाकुर जी त्रिभुवन का राज्य दे दी, इसलिए किया पावन देव को भिक्षा देनी चाहिए, समय नहीं था इसलिए तेरे द्वार खड़ा भगवान हरिदेव चोरी हम कीर्तन नहीं कर पाए। जब बामन तो सबसे भिक्षा ले रहा है, जब पीछे चल जाए बामन देव को कुछ भिक्षा दो भैया आप लोग कहा जाओ भगवान बधाई डालो आप भी डालो तब भी जाएंगे तब भी चले जाना यूपी निकाल तुम्हारी नंबर आए और एक कोई चेयर लेके और कोई चेयर है पीछे से और एक चेयर ला सकते हो Hare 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 Hare